Андрюш, клюет, не? Что там у тебя? Ну, аккуратненько вытягивай. Да тихо, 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 не бойся, малыш. Подожди. Ты уже меня замучил, давай уже вытягивай ты. Да подожди, я же не хочу его нахрапывать. Да правильно, правильно, фрикциончиком. Кого у меня и видела. Угу. Хороший. Слышь ты, сыночек. Подожди. Ух ты. Я молчу, малыш. Давай. Хороший. Да молодец, Андрей. Под лодку не давай. Нормально. Поближе сюда, малышок. Нормально. Давай, еще чуть-чуть. Все, есть. Садись. Что вы скажете? Экземпляр хороший, но еще не выключайтесь. Еще видео будет много про рыбалку. Так что не переключайтесь. Вот сыночек вытащил. Всем видно? Садись. Чтобы не спаливал. Все, выключаем.